Представьте себе верить в то, что со мной ничего не может происходить без воли того, кто меня любит полноценно. Поэтому все, что бы со мной ни происходило, это не случайности какие-то, а это то, что является крайне необходимым для меня. Вот представляете, если я в это верю, как меняется отношение к тем бедам, скорбям, болезням и страданиям, которые случаются с каждым человеком.